Доброго дня, уважаемые никопольчане, марганчане, покровчане, все наши читатели. Я Виктор Артеменко, никопольчанин. Нахожусь сейчас в Никополе, и это традиционное наше субботнее общение с вами. Что хотел бы сегодня сказать? Знаете, я в какой-то степени рад, вот вы все знаете, что я администратор телеграм-канала и групп на Фейсбуке «Доброго вечера» мы из Никополя. И я в какой-то степени рад, что мои слова все-таки доходят как-то для до людей вот именно в том, что не выражать свою агрессию, не ругаться особенно между собой. В ходе вот последних событий, да, я посмотрел чаты, других э -э, каналов там ну я немножечко как бы рад спасибо кто меня слышит кто меня услышал вот <сёк> что еще хотелось бы сказать э -э ну вы все видели да что происходит в городе и в украине в целом мы не будем на эту тему повторяться э -э хотелось бы обратиться вот э с каким вопросом если вы знаете, что есть на берегу э, какие-то э, люди, которые не выехали э, из зоны активных боевых действий, да, это пожилые люди, и до которых не доезжают ни волонтеры, и мне оказывается никакой помощи, пожалуйста, наберите меня по телефону 050-708-5305. И мы как бы исправим эту ситуацию. Но я не слышал, что такое «ну а вдруг». Вот просто есть как бы желание вот такое поехать помочь, и не только у меня. Вот. Поэтому, значит, прошу вдруг, вы о ком-то так не знаете, кто остался без внимания. Что еще хотелось бы сказать. Сейчас я объявил сбор. Это сбор на зарядную электростанцию нашим воинам, на нашем направлении, на наших участках. Она очень хорошая, она с солнечными батареями. Там стоимость батареи одной только 15 тысяч гривен. И Вес, по-моему, 7 килограмм. Ну, то есть это не простенький пауэрбанк. И он очень нужен нашим пацанам. То есть я оставлю ссылку здесь под этим видео. Пожалуйста, обратите внимание, кто может примите участие. Что еще хотелось бы сказать? Ну, все буду Украина. Всем дякую. Топ.